Всем привет! Так, камин уже закончен. Решетка снизу регулируема, то есть подача воздуха. И обратка, то есть подача воздуха вот здесь есть. И вот здесь. Под низом. Вот. Сверхом все зашито суперизолом. Такая вот материал такой, он жаростойкий, потому что ждали гипсокартон. Гипсокартон не пришел, и пришлось заказывать суперизол. Вот, уже все обшито, все позатирались, решетки установлены для циркуляции воздуха. Вот, там осталось какой-то барашек придумать, что такое там. Посмотрим, повытирать его весь, и уже потом покажу, как балка станет, потому что вчера только приехали, примерили балку, и ее куда покрасят, это еще, наверное, там дня 3-4 пройдет. Вот, и здесь будет где-то по вот этих пор вот так вот балка. Вот такая она вырезана там с фигурами, потом пилястры здесь такие будут установлены. Вот, и потом еще разок катнем его краской. Блять, фокусируйся. Вот, катнем его краской, вот, дабы еще раз закатать его. Потому что там примеряли, там, ну, примерка была, и вот здесь посалапывали. Вот, так что уже балка установится, еще раз прокрасим. Так, в принципе, вот такой вот получился камин. Уже его протапливали. Дровничок. Вот, его уже протапливали. Все четко, горит. Все отлично. Вот. Сейчас покажу суперизол какой. Вот такой вот суперизол. 3-сантиметровый. Вот. Не пропускает жаропроходимость. Ну, тепло вот это. Вот. И циркулируется там внутри. Вот такой он сыпучий. Вот. Потому что устанавливали вату. Вату мы поснимали. То есть поснимали только с каркасной стороны. Вот вату сняли отсюда с каркасной стороны. Заднюю часть не снимали вату. Сняли с каркасной стороны, потому что суперизол, он работает без базальтовой ваты этой фольгированной. Вот, и пришлось ее всю снять с передней части и на каркас зашить суперизолом. Ну, суперизол можно этот и без каркаса зашивать, его там клеить можно. Так как у нас каркас уже был готов, то мы все его на каркас прицепили. Да и все, ну без балки еще покуда такого вида особо нету. Но уже когда будет балка, тогда уже будет повеселей. Вот так вот получился каминчик. Такого угловой, без всяких там заплечиков и так далее. Такой стильный, самый простой, можно сказать. Вот вытяжки, конечно, бежевые, смотрятся на белом фоне. Вот, но еще не хватает балки. Будет балка, я еще потом сниму, покажу, как он с балкой уже покрашенный. И уже как будет смотреться с балкой. Ну а так, в принципе, все. Как он делался, закину ссылки в описании. И кому интересно, зайдет, посмотрит.